Эх, вы сани, а кони, кони, видно, черт их на землю принес. В залихватском степном разгоне колокольчик хохочет до слез. Ни луны, ни собачьего лая, вдалеке, в стороне, в пустыре. Поддержись, моя жизнь удалая, я еще не навек постарел. Пой, ямщик, перекор этой ночи. Хочешь, сам я тебе подпою про лукавые девичьи очи, про веселую юность мою. Эх, бывало, заломишь шапку, да заложишь в оглобли коня, да приляжешь на сено охапку, вспоминай лишь, как звали тебя. И откуда бралась осанка? А в полуночную тишину разговорчивая тальянка уговаривала не одну. Все прошло. Поредел мой волос, конь сдох, опустел наш двор. Потеряла тальянка голос, разучившись вести разговор. Но и все же душа не остыла. Так приятны мне снег и мороз, потому что над всем, что было, колокольчик хохочет до слез.